Так, горячо. да, горячо. Давай подальше отойдем немножко. Ага. Давай сюда подальше отойдем. Вот у нас первый костер мы разожгли, да, Артемка, сегодня тоже. Вот, и Ярослав, и Артемка, все вместе мы тут участвуем. Вот, костер у нас тут разгорелся. Ставим. Да, потом мы его потушим, когда Оставим. закончим, да. Если жарко, Артемка, еще подальше можно будет отойти. Ну, Вот такой костер у нас получается. Сейчас еще я положу, дров принесу немножко. Вот. Вот так все горит. Видишь? Лампочки нет. Лампочки нет, да, горит огонь такой, яркий, жаркий, опасный немножко, потому что, ну, если далеко стоять, то нормально. Мама,